Игрушка-медвежка. Игрушка Маша. Игрушка Фанбот. Игрушка Китиш. Игрушка кошек. Игрушка Лабубу. Лабубу, лабу. Это каждый один. Игрушка Нолик. Сейчас начнем. Мне осталось, конечно, 1 таких усиков. Погоди, подожди. Короче, получается, это фейк. Гимнаст по имени Али. Али. Али очень модная. Али очень забавная. Она умеет всякое движение. Например, вот так. И вот так. И он даже не может их петь. Кукла Али продается в пляже.